Всем привет! Сегодня у нас очень важная повестка, очень важные новости. Правительство Ирландии изменило протокол принятия украинских беженцев. Протокол вступит в силу в январе 2024 года и будет касаться пока что только новоприбывших беженцев. Тех, кто уже находится в Ирландии, пока их это не касается. Сейчас мы рассмотрим полностью статью ирландского правительства, что изменяется, что будет нового и что вообще всех нас ждет в будущем. Ну шо, поехали! Это очень важная информация. Попрошу каждого, поделитесь этим видео со своими родными, близкими, друзьями, которые собираются приезжать в Ирландию. Пускай они знают и понимают, что их ждет. Условия изменятся кардинально, чтобы люди не ехали в розовых очках и понимали реальность. Попрошу каждого поделиться этим видео, чтобы все наши люди понимали настоящую обстановку, которая будет в январе 2024 года. Ну и по классике жанра попрошу каждого подписочка на канал, лайк, комментарий. Спасибо каждому за любое из этих действий. Также на экране вы видите QR-код. Переходя по нему или ссылочка в описании будет ссылка на этот сервис, где вы можете задонатить и меня угостить ароматной чашечкой кофе. Любому донатеру огромное спасибо. Также за подписку, лайк и комментарий тоже. Это очень важно для меня и того, что я делаю. Всем спасибо. Мы сейчас рассмотрим полностью эту всю статью от начала до конца. Также есть интересные факты в конце будут написаны. Может, некоторые на это не обратили внимания. Там очень интересно будет, очень интересная информация. То есть, что мы имеем? Имеем мы новую реальность, но она будет в 2024 году. В январе, неизвестно когда. С 1 января, с 10, с 20 или с 15. Это непонятно. Это будет еще объявлено позже, когда именно эти протоколы войдут в силу, начнут работать в полную мощь. Что мы имеем сейчас? Сейчас мы имеем, ребята, в Украине, то есть в Ирландии 101 тысяча уже украинцев. 101 тысяча. Эта страна приняла украинцев. То есть при том, что у нее население 5 миллионов 300 тысяч. То есть в процентном соотношении Ирландия приняла, по количеству жителей и количеству беженцев. То есть Ирландия приняла больше всего беженцев, если в пропорции одного беженца и на одного человека, который живет в Ирландии. То есть это реально очень мощная помощь, сделанная ирландцами для украинцев, ребята. Вы понимаете вообще такую статистику? 74 тысячи людей живут в бесплатном жилье, в государственном жилье. То есть, это временное жилье. Вот это нужно понимать, ребята. Любое жилье, которое предоставляет государство, это временное. Неважно, ARP, все остальное. Любая программа, она временная. Она когда-то закончится или будет видоизменена. И люди, поверьте, будут все платить за жилье. Рано или поздно это придет. Но мы идем дальше. В настоящее время работает 16 тысяч человек. Много это или мало? Это мало. Лично мое мнение. 101 тысяча и 16 тысяч человек всего лишь работает. Это, конечно, в процентном соотношении маловато будет. Но есть как есть. Давайте теперь приступим к рассмотрению нового протокола и новых правил для новоприбывших беженцев, которые будут работать, еще раз повторяю, с января 2024 года. Неизвестно с какого именно числа. Всех, кто хочет приезжать в Ирландию, то у вас есть еще, как говорится, маленький такой зазорчик, в 2 недели, чтобы успеть приехать. То есть это уже ваше, как говорится, решение, приезжать или не приезжать, но я бы засуетился, потому что время уходит. Первое изменение, ребята, это читайте внимательно. То есть теперь с 24 года, с января, всем новоприбывшим беженцам будет выделяться бесплатное жилье максимум на 90 дней, ребята. 90 дней, 3 месяца. Никаких теперь, как сейчас, уже скоро будет 2 года. Люди некоторые по 2 года живут в бесплатном жилье, это понятно. Но новая реальность, она такова, что теперь будет всего лишь 3 месяца, 90 дней. Все. Также будут сокращения, ребята. Будет сокращение
выплат, то есть социальных выплат в неделю. Почему все это делается? Потому что Ирландия хочет просто выровнять условия под среднеевропейские, потому что ее условия слишком привлекательны для украинцев, и люди массово приезжают. В неделю приезжает до 500 человек, то есть еженедельно. Вы понимаете, да, какая-то нагрузка на маленькую страну, у которой были и так проблемы с жильем до войны, до всех этих беженцев, то есть до нас, да, до всего этого. У нее были свои проблемы, а 101 тысяча человек, которая приехала за 2 года, она усугубила этот процесс еще больше. То есть в неделю 500 человек. Это огромное количество людей. Их нужно где-то селить, кормить вначале и что-то им дать. Да? То есть это огромная нагрузка на государство, именно на государственную машину. Дальше, ребята, изменяются выплаты. Что изменяется? Сейчас, вы знаете, большинство сидит на джобсикере и получает 220, то есть если ты взрослый, да, 220 евро в неделю. Это просто колоссальная, огромная сумма. Теперь новоприбывшие с января 2024 года будут получать взрослые 38 евро 80 центов. На ребенка 29 евро 80 центов. Вчера в чатах, где я смотрел, и многие, когда перевели, да, то, ну, ежедневно, видите, перевод. Вы понимаете сами, он некорректный, и просто это название так идет, ну, самой выплаты, да, самого вот этого пособия. И многие написали, что это в день, и начали умножать, и что получается это в неделю больше, чем даже джобсикеры. Все начали, так вот, это ж в день. То есть люди даже до такой степени наши уже немножко, конечно, охренели, что все равно видят везде и пытаются все перевернуть так, что все-таки в плюс еще выходим. Ребята, уже не будет никаких плюсов. Будет с каждым месяцем, с каждым периодом, да, ниже, ниже, ниже. И все дойдет до того, что до 2025 года все закончится, все программы, как говорится, VIP, да, которые нам сейчас предоставляются, они все будут убраны. И все останутся те люди, которые обоснуются и будут жить на нормальных реалиях. Нормальные реалии это что? Это ты работаешь, платишь за жилье, за все кружки, за школы и так далее. То есть ты сам себя обеспечиваешь. Можешь — оставайся, не можешь — извини. Все, ну там, куда хочешь, обратно в Украину или в другую европейскую страну, если не получилось. Это все закончится, буквально осталось уже недолго. 2 года пролетели вот так вот. Так что как-то так. Новые реалии, еще раз. Бесплатное жилье на 90 дней, то есть 3 месяца. И теперь еженедельные выплаты будут на взрослого 38 евро 80 центов и на ребенка 29 евро 80 центов. Вот это вот новые будут реалии с января 2024 года. Снимаем все розовые очки. Продолжаем дальше. Но не все так плохо, как кажется. Смотрите, все-таки они дают какие-то возможности. По истечении 90 дней, да, вы должны покинуть бесплатное временное жилье, да. Вам больше не будет предоставляться такое вот жилье. И вы должны найти сами, да, жилье, за которое будете сами платить. Но программа ARP, да, и Offer a Home, то есть вот 2 программы будут работать. То есть кто знает ARP, это вы находите хоста, который кому-то дает дома, кому-то комнаты, то есть это все индивидуально. Если вы находите такого ирландца, который согласен вас принять, он за это будет получать 800 евро, то эта программа, она пока работает. То есть если вы сразу найдете такого человека, такого ирландца, подпишите с ним этот договор, да, он ну, оформит все, и вы сможете по программе ARP жить не 90 дней, а пока она работает. То есть в прямом смысле есть моменты, за 90 дней, я думаю, можно найти либо хоста, либо работу и снять свое жилье. То есть каким-то образом, если хорошо засуетиться,
то можно это сделать. Обратно же, да, это не касается, я не знаю, как может там инвалиды, там пенсионеры и мамы там с 3-4 детьми, если такие есть, то, конечно, им это нереально сделать. И, может, для них и будут какие-то другие поблажки, я думаю, условия. Но реальность такова, что 90 дней проходит, либо вы находите хоста, либо вы снимаете сами жилье. Ну и либо вы получается, будете на улице. На улице, может, вам дадут какой-то там, не знаю, какую-то палатку и спальный мешок, и все. Это, конечно, очень жестко, да, это очень, ну, реально, ну, я не знаю, это уже такие радикальные меры, потому что жилья нет, и Ирландия уже все, она не резиновая была, и вот, наконец-то, уже этот пузырь надулся максимально, и он может лопнуть, и вот для того, чтобы он не лопнул, делаются все эти, пока даже еще не радикальные меры. В многих странах вообще уже ничего не предоставляется, только дают там тебе, да, типа идентификационного кода или как тут PPS, чтобы ты мог работать, там учиться, то все, но уже никаких бенефитов, плюшек не дают. Ирландия одна из последних стран осталась, где реально еще помощь украинским беженцам на очень высоком уровне. Огромное спасибо Ирландии, этой прекрасной стране, этим прекрасным людям. Мы должны быть благодарны за все. И даже сейчас в чатах многие начинают уже писать, да, вот несправедливость, кто-то 2 года сидит, а мы вот хотим приехать, и все. Ребята, ну страна же не резиновая, все повторяли. Не может страна принять всех. Ну не может, 5 миллионов населения, уже 100 тысяч в пределе. Ну каким образом? Я это прекрасно понимаю. Да, жалко тех людей, потому что война продолжается. Территории и города уничтожаются, люди едут от войны, это понятно. Но реалии таковы, что Ирландия не может уже принять всех. Она в прямом смысле делает этим новые правила, чтобы ограничить, чтобы замедлить поток беженцев, чтобы привлекательность Ирландии была не такой сильной, как сейчас. Вот и все, они в прямом смысле так и говорят. Мы слишком привлекательная страна сейчас для украинских беженцев. Ну и вот интересные, как говорится, пометки такие в конце, ребята. Вот этот вот пункт, он самый интересный. Он интересен тем, что, как вы знаете, единственная практически страна в Евросоюзе — это Ирландия, которая не продлила еще украинским беженцам временную защиту до марта 2025 года. Пока еще действует временная защита до марта 2024 года всего лишь. И, как вы понимаете, почему это сделано, я это вижу так. Это уже мои размышления, но я думаю, в какой-то мере это так и будет, потому что они с января ведут вот эти ограничения, а до марта 24, поверьте, ведут еще куча новых протоколов. Я думаю, это будет связано с... Уже были такие разговоры, что кто живет уже по АРП или в каком-то социальном жилье временном, то если ты работаешь, то уже ты будешь платить или полностью за жилье, в котором живешь, или хотя бы там половину ты будешь оплачивать, а половину уже государство. То есть будут, поверьте, коррекции вот этих всех моментов. Также говорят, что хотят сделать, кто сидит сейчас на джобсикере, чтобы они получали не полную ставку, а половину. То есть там, например, не 220, да, вы понимаете, там, получается 112 евро, то есть уменьшить все равно, я думаю, так это и будет. Так это и будет, и вот до марта, поверьте, 2024 года, до того, как Ирландия, ну, вот когда Ирландия захочет продлить, она продлит все на новых условиях. Также, мне кажется, будут какие-то разъяснения по ARP-картам, и, возможно, уже даже будут какие-то разъяснения, если человек хочет уже как-то здесь, да, оставаться, будут какие-то, может, уже звоночки о том, что нужно делать, чтобы тут закрепиться, здесь остаться, что нужно делать. Хотя бы для тех людей, которые уже работают, скоро уже будет у некоторых по 2 года стажа, то есть его нельзя просто так выкинуть, да, из жизни, то есть даже страны, то есть потому что человек работал на страну, платил налоги и как-то помог, да, отдал дань этой помощи. Вот мы по факту снимаем сами жилье с первых дней, то есть и по факту от государства ничего и не брали. То есть я считаю, что, ну, кто-то скажет так, всем должны дать, там, чуть ли не гражданство, но все-таки должны быть какие-то критерии. Всем просто так не раздается ничего в Ирландии, ничего.
Что мы имеем, ребята? Пока есть, еще раз повторяю, программа IRP работает, и это главная сейчас, как говорится, фишка, которая будет работать на новоприбывших. То есть нужно вам находить хоста, находить ирландцев, которые захотят вас принять. Что мы имеем, ребята? По факту мы имеем то, что сейчас, да, то есть в январе начнут такие быть условия, как у международной защиты, потому что выплаты это такие же самые, как у международной защиты, то есть у тех людей, которые сразу подаются на международную защиту, и они сразу уже говорят о том, что мы собираемся оставаться здесь. У нас временная защита, но как видите, все меняется, и для новоприбывших в прямом смысле, я так понимаю, будет в начале размещения в вот этих вот каких-то центрах, лагерях, то же самое, всех, кто просит беженства и международную защиту, их размещают вначале в лагеря, забирают паспорта и платят им всего лишь 38 евро в неделю на взрослого и 29 на ребенка. То есть в прямом смысле украинцев уже хотят уравнять с международной защитой. То есть, ну, по факту, со всеми беженцами. То есть, уже привилегий будет меньше. И я же говорю, что до марта 2024 года, увидите, изменения будут еще колоссальные. Так что ждет нас еще очень много интересных, не знаю, позитивных или нет. Но я считаю так, что каждый, кто здесь, он должен что-то делать. Многие кричат, я не знаю языка, изучаю, ну, я тоже изучаю, я его хреново знаю, но, еще раз повторяю, куча работ, где не нужен язык, куча работ, где работают прекрасные литовцы, латвийцы, поляки и так далее, которые на каком-то уровне знают тот же русский язык, украинский язык, и они могут тебя понять, и ты с ними сможешь коммуницировать без проблем. Если захотеть, можно в космос полететь, не просто так, это все придумали, эти все прекрасные, да, фразы. То есть нужно просто немножко сделать больше усилий. Но размещение 90 дней теперь, выплаты сократят, привлекательность сразу гасится. Но дают же возможность, говорят, что если вы сможете найти, да, ARP, либо сами будете снимать жилье, то вам будут платить выплаты, как обычному, то же самое Job Seekers. То есть в прямом смысле говорится здесь, что находите сами жилье, либо хоста, который вас примет, и все, вы сможете получать полную ставку, то есть, ну, без проблем. То есть, к чему я веду? То есть, ирландское правительство в прямом смысле говорит всем украинцам, пожалуйста, ребята, ну, шевелитесь вы активнее, мы вам даем уникальный шанс. Ирландия была закрытой страной. Сюда было попасть только по рабочей визе, в смысле украинцам. Невозможно практически. Очень сложно. Сейчас дается уникальный шанс остаться в демократической, в очень развитой стране, где государство все делает для людей. Кто захотел, остался. Нет, ну извини. Так что выбор за вами, что и как делать. Еще раз повторяю, отправляйте это видео всем своим близким, родным, которые хотят приехать в Ирландию, чтобы они были в курсе всех событий. Ссылочку на официальный вот этот вот пресс-релиз, да, то есть это такой, ну, можно сказать, уже официальный документ, я оставлю в описании, можете перейти, сами ознакомиться, все перевести, почитать, чтобы вы были в курсе того, что же нас всех ждет в будущем. А в будущем нас ждет то, что Ирландия скажет, ребята, живите на свои хлеба, вы должны зарабатывать сами, вы должны оплачивать свою жизнь сами. Всех обнимаю, приподнимаю, всем хорошего настроения, мирного неба, всегда на связи.